І хоче підтримати фестиваль, він буде ще масштабніший і цікавіше. Але це так чи інакше впирається в засоби до реалізації. Так, це дуже важливо. І ще би хотів сказати, що поработалося це вже велика одна сім'я, і серед нас є, наприклад. Новий, нова дитина, <смеш> нова дитина це Валентин, який е, є основним <смеш> організатором <смеш> двоєрідний наш брат, він є організатором, який ми по пораболи всі як е сейв, які будуть відбуватися. Це вже інший проєкт. <смеш> ми закінчуємо сторінку про параболу. Я хочу нагадати просто наголосити на тому, що в параболі є все. Тому тут є і зайчики на велосипедах, це теж найтрай, і, і, і всі банди ужерські не починали з параболи. і ось я це. Я да, это как бы будет новое явление для нашего города. Я надеюсь, оно будет очень интересно. Все-таки, несмотря на то, что 90-е годы принесли именно в менталитет людей как бы, такую да, базарность определенную. И сейчас мы от этого отошли, и мне кажется, как-то вот у людей все равно остается еще какой-то страх, да, к базарам, того, к торговле и прочему. Мы хотим вернуть традицию распродажи старых ненужных вещей, которые вот... Например, вам не нужны, а кому-то другому они могут пригодиться. Очень классный лозунг э, в Америке, в Европе, как бы, на вот этих курьер что он звучит приблизительно так. Кому-то кому это хлам, а для кого-то это сокровище. Вот. Мы будем как бы, проводить эти мероприятия, иерцеллы, если проведет, то регулярно, где-то раз в месяц, для того, чтобы каждый человек смог найти свое сокровище. И вы что делать? Первый иерцелл запланирован на 15 число, но мы еще не, под... не получили подтверждения из горисполкома. Из вот, ну, как бы нас уверяют, что все будет хорошо, все будет классно. Это будет да, это будет сфера Альпинарии возле памятника Кардели Бакшаю. Вот. приглашаем всех, кто хочет принять участие, помощь в организации, банально там как бы рабочие руки даже нужны, потому что очень много работы по декорации всего этого будет. Ну и как бы сфера, в которой будет вращаться, яркое, вот, это абсолютно все, это может быть какая-то одежда, которая вам уже не нравится, но она может кому-то еще пригодиться, она действительно уникальная, стильная, красивая. Но уже, например, не налазит на чье-то разполневшее тело. Вот. Но кому-то другому, да, она подойдет идеально. Я надеюсь, это немножечко добавит стиля молодежи нашего города. Станем ярче, раскрепощенней и как-то сблизимся. Это все будет происходить как в, такой, в абсолютно расслабленной атмосфере, под музыку. И, я не знаю, мастер-класс не... мастер Да, ну, как бы появилась идея еще в Ярцел привнести немножечко часть э, феста, То есть будут определенные какие-то мастер-классы, но связаны непосредственно вот именно с такой вот яр ярмарочной, с ярмарочным явлением. То есть это будут, скорее всего, какие-то аппликации по одежде, может быть, какие-то вышивки, мастер-класс по бижутерии. Ну і всякі інтересні речі. Тоже все не розкриваємо, щоб ви прийшли увиділи там Ну, Ми теж теж залишаємо тривогу нагадуємо, що 30 31 серпня чекаємо вас усіх. Оголошуємо урочистий урочистих про нові учасників. Якщо ви бачите себе на праву, то приходьте всі. Запрошуємо всіх. У нас дуже багато сфер, яких можуть себе якось втілити, реалізувати. Ну і запрошуємо партнерів. Ми нагадали про те, що не спілати заповнити контакти, щоб ми вислали. Опис фестивалю. Це в мережі можна буде зустріти информацию про сферы, что будет представлено на фестивалі, до чого можно долучитися.